Були діти, це наше майбутнє. Ось е, у нас є наполеонівські плани з фірми «Рихау» по популяризації українського мистецтва, взагалі мистецтва е, в світі. І ми будемо працювати над цим. І всіх запрошуємо 17. Я думаю, що ми разом пригамоємо колосальні е, виставки, які стануть знаком співпраці мистецтва і бізнес. Дякую Спасибо. Спасибо огромное. Если кто не видел, слева произведение «Гармония хаоса» Можете сфотографироваться непосредственно с автором и даже взять автограф. Это была Теперь начинаем уже курочистку, скажем, мероприятие по вручению призов. Самое приятное, официальную часть, мы, можно сказать, закончили. Теперь приятное для наших, так сказать, маленьких по, инерции, как в прошлом году у нас были маленькие, маленькие конкурсанты, здесь уже конкурсанты по Первый, первый приз я приглашаю вручить подарок от компании МАУ. Прошу прощения. Вначале, да, вначале вручаем дипломы нашим полуфиналистам. Антонова Виктория. Белый Калуэна. Шевченко, Лена. Спасибо. Приступим к Анастасии. Херчук, Богдан. лачок па всем Клименко Ярослав. Гарбар Карина. who германский роман Донченко Ирина. Семеняка Максим. Матушенко Ирина. Вот этот Артур. Ленева титьяна. Partiu, galera Aluna. Для наших полуфиналистов это уже большая победа, что все работы выставлены здесь, а вначале они будут выставлены здесь, а потом уже в центре, в центре искусства, непосредственно в центре Киева. Поэтому все желающие могут с ними ознакомиться. Естественно, и ваши родственники тоже. Итак, напряженная ситуация. Награждение победителя. А вначале вручение подарунки компании «МАО». Евгения Савская. Я не буду долго хранить мужчину. Я хочу поздравить Евгению Савскую, которая набрала наибольшее количество голосов, которая имеет возможность за него вам побежать. поздравляю поздравляет. Я приглашаю всех участвовать в подобных конкурсах, каждый может рассчитывать на нашу помощь и поддержку. Всех перевезем. Мы хотим также поздравить и наградить самого активного пользователя Facebook, который... Делился информацией об этом замечательном конкурсе, об этой выставке, который был очень активен. Вот это Игорь Гнатюк. Для такой специальный тревел вам пригодится путешествие. <плес> Спасибо огромное компании МАУ теперь уже пойдут призы непосредственно от компании Рихау. Итак, вначале это голосование на Фейсбуке, как называется, тоже приз зрительских симпатий от Рихау. Итак, приз «Шпак Ирина, университет имени Гринченко. <плодисменты> это сладкий Брейдер Станислав, Байкачева Станислав, Никеев Владислав, Валицкая Ирина, Фуртик Алена, Кащенко Ярослав. Это институт художественного моделирования и дизайна имени Сальвадора Дали. <плодисменты> К сожалению, это один планшет, но на вас всех. Пассажиры рейсу 754 авиазолкание и фото. Пассажиры рейсу 704, авиазолкание Теперь, соответственно, экспертное жюри. Оригинальная 3D модель. Третье место. уходит Гюсан Юлиане, Киевский национальный университет театра, кино и телевидения. язык. Это сертификат на обучение в институте Гёте. Спасибо, спасибо. А второе место Стебелева, Стебелева София, университет имени Гринченко, факультет испанской филологии, фитнес место. Я думаю, вы, наверное, по размеру даже догадываетесь, кто это может быть. Это Шелебеха Ростислав, общеобразовательная школа гимназия, город Смело, 11 классов, планшет и гран-при, а также э, стажировка в компании Рихау. Сделалось, насколько я понимаю. Следующий приз это компьютерные уже 3D-модели. Надкирничный Игорь, Винницкий национальный технический университет. Третье место. Третье место, да? Третье место. Сертификат обучения в институте Место Мавроди Анатолий, Алькатский национальный университет строительства и архитектуры, пишет трекер. И первое место 3D модели. Карандюк Денис, Национальная академия изобразительного искусства архитектуры, факультет архитектуры. Что здесь важнее, это как поощрение, не поощрение. То есть для нас очень важно и для вас очень важно, что работы победителей будут выставлены в головном офисе компании Рихау в Германии. Поэтому не только мы, не только украинцы, но и все наши гости, наши хед увидят непосредственно ваши работы. Очень приятно видеть талантливую молодежь, очень приятно видеть, что наш... ну, у нас есть будущее, безусловно. Пусть европессимисты или просто пессимисты в Украине говорят, что все тяжело, что у нас ничего не получается. Я думаю наоборот. Глядя на вас, глядя на то, что вы 8 декабря в такую погоду приехали, нашли силы, время и также... Перерывок между учебой. Вы находили время также заниматься творчеством. Я считаю, что у нас большое будущее. И компания Рекау в дальнейшем постарается действовать в том же направлении. То есть мы уже давно вышли за рамки просто ларька по продажам, скажем так. Мы уже не, не только занимаемся, скажем, с выдовой деятельностью, мы, безусловно, участвуем в социальной жизни. Мы участвуем в спортивных мероприятиях, мы стараемся поддерживать конкурсы детского ресурса, мы стараемся поддерживать, и детские дома, и интернаты. И в данном случае мы уже пошли, скажем так, по нашей конкретной специальности, чтобы дети, когда заканчивали студенты, когда уже заканчивают непосредственно институты, по крайней мере, есть представление, что такое рекал, а, как работает рекал. По крайней мере, есть два, У вас всегда есть возможность зайти на наш сайт посмотреть, чем мы занимаемся. И напоминание у вас останется в компании Рекал, в офисе в компании Рекал. Кроме того, у нас есть идея, просто идея, у нас есть музей Рекал, и у нас уже есть место выделено для того, чтобы все ваши работы были выставлены непосредственно в нашем офисе в Киеве. Всем вам огромное спасибо. Так держать. Постарайтесь не терять тот запал, который у вас был во время даже во время вашего творчества. Не забывайте, что хоть мы, безусловно, мы основная компания немецкая, но мы э, находимся в Украине, поэтому старайтесь жить, творить в Украине. Огромное вам спасибо.